Що дивилися ті, кого сьогодні дивимось, ми як ці фільми допомогли їм знайти себе і чим вони можуть допомогти нам, щоб змінитися у новому сезоні «Підпільної імперії ми покажемо не лише прем'єра і фільми, що вже були в нашому ефірі. Вони дадуть нам можливість поговорити з нашими гостями про те, що хвилює їх, і про те, що хвилює нас, відштовхуючись як завжди, від кіно. Ви дивитесь підпільну імперію. Сьогодні на нас чекає сором драма про молодого, вродливого і замкненого в собі нью-йоркця, який живе в раю для білих комерців, одержимий власною сексуальністю. Останнє танго в Парижі нових часів. Фільм режисера Стіва Маквіна Сьогодні будемо дивитися в компанії Лілії Літковської, відомої модельєрки, художниці авторки бренду Літковська. Добрий вечір. Здравствуйте. Дякую, що прийшли. Лілія Літковська, підпільне прізвисько, сором'язлива. Ходить до двохсот найперспективніших дизайнерів світу. Перша з жінок у родині, що взяла в руки голку для пошиття одягу, має досвід роботи на ТБ, Була стилістом одного сталан-шоу. Завжди охоче приймає у подарунок капелюх. Їх у колекції Лілі близько 50. Ви щось про фільм стит слышали? Я тільки слышала, но я його не дивилася. А що слышали на рівні названня і анікам новому герою сучасності. Ви чого ждете от такого фільму? Я по житті взагалі нічого не жду. Я думаю, що буде інтересно. Ну і неожиданно. Хорошо, давайте тогда з чистого місця входимо в эту ріку. Спасибо. А, нагадую, що просто зараз ми починаємо дивитися драму «Сорома» у підпільній імперії на 1+,1. плюс А одразу після перегляду будемо говорити з Лілією Літковською про те, яким є ця стрічка. Приємного перегляду. Расскажите. А, честно как сказать, ваши что, что да, после этого фильма хочется а, выйти и подышать несколько часов, <сих> и понять, а, зачем режиссер взял эту тему, гиперсексуальность да, героя. Потому что на самом деле я считаю, что фильм абсолютно не о сексе, а о другом, а, об одиночестве, а, об одиночестве в бетоне, о том, как эти условия потребления загоняют человека живого в такие рамки вседозволенности. И он не может ощутить этих рамок. Сильный фильм, сильная игра, и я сожалею этому актеру. Вам, вам жаль героя? Мне жаль, да. Кто-то говорил, что мы живем в эпоху, когда людям переспать друг с другом проще, чем, чем завязать крепкую дружбу или по-настоящему влюбиться. Вы как считаете, это так? Ну, так и есть. А Вот странно, мы же тянемся все к каким-то мегаполисам, как к центру цивилизации, а с другой стороны вот вот такое опустошение, да? Город делает людей слабее, говорил один один русский киногерой. В этом случае героя загнали в угол, то есть вот он как бы достиг, да, чего-то определенного уровня успешного клерка, но на самом деле это только маска и, и, и внешние признаки, а в глубине героя огромная дыра, от которой он бы хотел убежать, но настолько все дозволено этим мегаполисом, что он не может себе в этом признаться и не может найти те рамки, проконтролировать их. В кино есть такое понятие, как дизайн. Мы намеренно пригласили вас Посмотреть именно вот это кино, потому что здесь через кадр можно было понять, что происходит внутри главного героя. Очень красивые кадры, когда героя снимают только нижнюю часть, обрезая ноги, голову, плечи. Там немногословный интерьер а на переднем плане, окна огромные, да, которые показывают жизнь. А вот для вас что важнее содержание или форма? Или О, то это, и это любимый вопрос. И я думаю, что и то, и другое, но для меня в жизни содержание превосходит. Но форма имеет большое значение. В этом фильме очевидная параллель с последним танком в Париже. Не все, насколько я помню, сочувствовали герою Марлона Бранда, хотя, несмотря на, на его такой звериный рык там... Я не сочувствую. Ему вы не сочувствовали, а Брэндону сочувствуете? Да. Почему? И возраст имеет значение, и эпоха, и опыт одного и второго героя, и девушки, и их отношение к жизни, там, мировоззрение, да, там, они абсолютно разные. Но я люблю Брандо очень сильно, <сих>, признаюсь. Особенно в фильме ⁇ В порту ⁇ Вот вы могли бы стать художником э, по костюмам в кино, а выбрали... Да, могла м -м, бы, потому что... Модельную профессию. Конечно. И у меня был такой опыт с э, Романом Балаяном, но там много диктуют. Может быть, был не тот опыт, потому что а, это был э, сериал, и там были вот некие условия, которые нужно было выдерживать. И э, мои какие-то порывы. Их не учитывали. Кино как-то влияет на создание ваших коллекций? Да. В каждой коллекции присутствует кино. В каждой. Каким-то подтекстом завуалировано. Но мы всегда оперируем на, на каких-то героев или режиссеров. Последняя коллекция, там был Хичкок с Вертиго. Некий воображаемый диалог с Фрэнсисом беконом Это можно просто считывать по каким-то символам. А как это происходит? Вы посмотрели «Вертиго». Вас туда затянуло, и дальше как происходит работа? Вы приносите этот фильм. Ну, иногда я тогда, иногда как, я так говорила, что на работу? Да, если кто-то не видел, пожалуйста, посмотрите, чтобы нарисовать, представить, mm -hmm. а, как это совокупиться с современным миром, да, с современной жизнью. А вот как, если человек скажет, Лиля, ну не понимаю я твоего вертига, ну вот, ну не понимаю я, как вот с этим работать и как это перенести? Так это же прекрасно. Если человек готов для себя что-то открывать и, и слушать, и слышать. Какие фигуры влияли на, на создание ваших коллекций и как это, и, и где, и в чем нашло кинематографическое отражение? Тарковский, Бергман, Висконти отчасти, А Вы любите кино пересматривать? Нет, я больше люблю перечитывать книги. А важно, чтобы конец в фильме был плохой или хороший? Чтобы он просто был. Прекрасный ответ. Спасибо, что вы сегодня к нам пришли. Спасибо, что мы вместе вам. смотрели а, это кино. И главное, вам бесконечное, гигантское человеческое спасибо, что вы выступили адвокату этому фильму, в общем, который многие ругали. Спасибо. Спасибо вам. Нагадаю, що ми дивилися сором разом із Лілією Літковською в Підпільній імперії. Прощаюся з вами рівно на тиждень. Наступної п'ятниці побачимося знову з новим хорошим фільмом. Хай щастить.